Ну, я думаю, наверное, лучше дома семейного типа, нежели интернат. То есть я, мое мнение, дома семейного типа. Может быть, там с семьей будут находиться, поэтому лучше, лучше с родителями. В интернат-то так. Там выходят бандюки считай. А дома есть дома. Это оно как домашний очаг, и оно лучше воспринимается воспитание, уделяет больше времени. Чем где-либо в детских домах. Интернат. Интернат. Там специалисты работают, и семейного типа, что он с инвалидом будет делать. Преподаватели специальные. Ну, если интернаты нормальные, конечно. А есть а семейный что? Обычные люди что-нибудь с ним делать, с инвалидом. Обучение надо какое-то проходить, помощь давать, заниматься с ним. Там психологи в интернате. Ну семейного, безусловно, лучше, если хорошие родители. Но я думаю, только хорошие берут. Потому что ну, плохой человек не возьмет же на воспитание чужого ребенка. Каждый ребенок хочет индивидуальной любви к себе. А в интернате на всех не хватит воспитателей. То есть семейного типа, оно краше было. А чему? Ну, дети почувают тепло, чувствуют э, то, что про них пекутся, как так. Я вважаю, що для государства це дуже дороге, удовольствие, інтернати, обслуговуючий інтер... персонал. Я думаю, і там, і там дітям нормально. Ну, смотря где какой інтернат, як как кормят, як відносяться, це все залежить. Так само, як і любая мать, когдасть ребенку своєму. Я считаю, что в будинках семейного типа, потому что все-таки это маленький коллектив. И каждый родитель старается своим детям внимание больше уделить и образование какое-то дать. Единственная, конечно, проблема этого всего, что жилье. В интернете догляд не той, я думаю. Потому что там ну, детей богато, а догляд не той, я так думаю можно поподробнее насчет Девите, так, семейного? Интернат – это ну, больше, мне кажется, суворожная установка.